Здравствуйте, с вами мой влог. Ничего святого с Сергеем Поярковым. Я тот художник, который может видеть каждого. Итак, сегодня ярчайший представитель политическо-медийного ЛГБТ. Человек политический трансвестит. Балабол Триплоголович Арестович наехал на ЛГБТ. Будучи политическим трансвеститом до мозга костей, меняющим свои взгляды на прямо противоположные, то он ругает Зеленского и считает его никчемным, то обожает и вылизывает все торчащее наружу, он решил сегодня публично наехать на ЛГБТ в стиле путинского пресс-секретаря Пескова. Он сказал, что, дескать, это отклонение от нормы, которое он явно осуждает, но к насилию не призывает. Он осуждает насилие. Черт побери, надо поменять Арестовича, устроить обмен Арестовича на Пескова. Ведь то, что они говорят часто, постоянно неотличимо одно от другого, у них одна и та же риторика. То есть, он провоцирует на ненависть к ЛГБТ, при этом сам говорит, что я против насилия. А ведь Путин тоже против насилия. Путин же что же рассказывает? Он против того, чтобы гибли мирные граждане в Украине. Товарищ Сталин делал же то же самое, что сейчас делает Арестович. Он говорил, как репрессии, Сталин против репрессий, сын за отца не отвечает. То есть Арестович стимулирует одно, а врет нам совершенно про другое. Ребята, ведь это принципиальный вопрос. Отношение к ЛГБТ-спільноте очень четко артикулировано у наших союзников и в Европе, и в США. Это проговорено как по демократическим нормам европейским, вообще всемирным, американским. И Арестович делает все прямо наоборот. Он четко работает по кремлевскому сценарию. Тогда, когда нам помощь союзников нужна как воздух, она необходима и неоценима, он делает все для дискредитации Украины, украинской власти и нас с вами в глазах наших союзников. Вместо того, чтобы подержать рот закрытым, он использует абсолютно кремлевские, наглые, антиевропейские нарративы и делает это с завидной регулярностью. Он постоянно и системно дискредитирует Украину. Смотрите, его недавнее заявление, он ляпнул, что если Россия гипотетически, чего, конечно, не будет, да, но победит Украину, то тогда российская миллионная армия, объединенная с полумиллионной боевой, безусловно, лучшей в мире украинской армией вместе, такого шороху наведут в Европе. Ребята, после этого заявления Арестовича должны были вызвать в администрацию президента, опечатать ему хлеборезку и до конца войны запретить вообще рот открывать. Потому что он прямым текстом, как последний Песков, это же Песковщина, это же Шойгуевщина, это же Рогозиновщина, то, что он несет. Потому что вот это на Западе услышат и подумают, может, не надо давать Украине гаубицы и боекомплект. Потому что, Арестович же на голубом глазу несет этот политический трансвестит, этот медийный балабол, вот такую околесицу. Арестович – это тот самый Трипло, который недавно, мы же с вами помним, сказал, что АТО – это такой, знаете, праздник непослушания, это такой курорт для мальчиков, там чуть ли не летний лагерь, где они убегают от родителей, жен, детей и наслаждаются там на шашлычки. Вот это их на шашлычки. То есть вот эти их шашлычки, они уже вот здесь, они, послушайте. То, что говорит Песков, повторяет Арестович, и очень часто во всем и дословно. Да нахрена он нам нужен? Как хрен на ужин. Зачем нам нужен этот трипоголик, который метет пургу? Вы думаете, что мы не понимаем, что на сегодняшний момент этот единый марафон – это узурпация медийного пространства? Потому что сегодня под угрозой находится то, за что ребята наши сейчас гибнут на фронте, защищая Украину. Под угрозой находится то, за что вышло 2 Майдана – это свобода слова. Это возможность открыто говорить и контролировать, и критиковать власть. Да, сейчас военное положение, но это не значит, что если во власти кто-то захочет украсть, обмануть,
он может это сделать безнаказанно, потому что для контроля власти существует оппозиция. И эта оппозиция не допущена к контролю власти. Кто сейчас контролирует? Безуглу, этого Трухина, с которого обязательно спросятся после войны, этого Гагилашвили, этого Колю Тищенко, Гетманцева, Третьякову. Кто их всех контролирует? Где жесткая система контроля? Возникают вопросы. Каждый день этих вопросов все больше. Пока Триплаголик Арестович дискредитирует нас системно и ежедневно перед западными союзниками, возникает вопрос. А при такой колоссальной помощи почему до сих пор нужно покупать броники? Почему до сих пор нужно покупать квадрокоптеры, каски? Почему этого недостаточно? Где аудит, вот закрытый аудит, да, вот в режиме секретности, но с допущением представителей оппозиции, патриотической оппозиции. Потому что мы должны понимать, как расходуются эти деньги. Это наши общие деньги. Их не может расходовать только одна политическая сила, которая сама себя контролирует. Когда политическая сила сама себя контролирует, гарантирую, что там воровство, гарантирую, что там вранье и предательство. Потому что любая политическая сила должна контролировать другими политическими силами. Без этого у нас будет построена диктатура. И то, что метет Арестович, вот эта бредятина, которую он исторгает ежедневно, только подтверждает мои подозрения, опасения и уверенность, что они там тихо, как бульдоги под ковром, уже поприсасывались куда только захотели. Я требую контроля. Все то, что норма во время войны в любой демократической стране, контроль во время войны оппозиции и власти должен быть сильнее, чем в мирное время, а не исключен вообще. Я хочу, чтобы на едином марафоне я видел Таню Черновол, которая пошла в первый день со Стугной подбивать вражеские танки. Я не хочу видеть вот эту отъевшуюся рожу Кошевого, который, вопреки украинской конституции, здравому смыслу заявляет, публично делает заявление, что вот он к войне не готов, вот он не умеет, он воевать не пойдет, что если его убьет снайпер, пользы от этого Украине не будет, только хейтеры похихикают. Ребята, хихикающие хейтеры – это совсем не самое страшное, что вас может ожидать, если вы во власти обгадитесь. Я, черт побери, хочу, чтобы была свобода слова и равные возможности проукраинских сил доносить до зрителя, что происходит в стране, потому что монополия всегда заканчивается мерзостью, дрянью и диктатурой. Я за то, чтобы разрушить монополию одной политической силы и дать возможность высказываться остальным. И тогда Арестович автоматически прикусит язык, перестанет нести глупости, потому что вы рамсы попутали, берега потеряли и краев не видите. Это становится очевиднее и очевиднее с каждым днем. Люди терпели месяц, два, три, четвертый месяц, но мы видим, что те же самые вот эти вот обгадившиеся до войны персонажи сейчас занимаются вот чем-то таким, что точно нам будет не по нраву. И за Чонгар разминированный, и за 4 моста, которые, как сказал Арестович, али, да? Вот это вот слово нас не устроит. Не про али, а кого посадили? Зачем расформировали танковую бригаду, которая должна была защищать север Киева? Этих вопросов все больше и больше. Друзья, я уверен, что победа будет за нами. Не забывайте подписываться на мой влог, ставьте лайки, комментарии, распространяйте среди ваших друзей и знакомых. И уверен, что День Победы мы отпразднуем все вместе. И это наступит достаточно быстро. Я очень надеюсь, что враг будет разгромлен категорически и бесповоротно. Россия выплатит репарации, и каждый военный преступник ответит за содеянное. И каждый, кто во время войны недолжным образом выполнял свои служебные обязанности, тоже понесет заслуженное наказание. Потому что гражданское общество построит демократическую, свободную европейскую Украину. Мы научимся быть цивилизованной, современной страной. И за нами не заржавеет.